1절에서 4절입니다. Матвея 16 глава, с 1 по 4 стихи. 마태복음 16장 1절에서 4절. Матвея 16 глава, 1절에서 4절입니다. с 1 по 4 стихи. 마태복음 16장 1절에서 4절. Матвея 16 глава, с 1 по 4 стихи. 한 목소리로 읽겠습니다. Давайте все вместе прочитаем. 바리새인과 И выступили фарисеи, саддукеи, искушали его, просили показать им знамение с неба. Он сказал им: вечером вы говорите, будет ведра, потому что небо распахнуто. А сегодня не надо, потому что не надо. Эти меры учатся не дали мне так, как 너희가 날 시간을 아까도 험난한 세대가 되도록 하나 이런 나의 패적밖에는 부러질 패적이 없느니라 하시고 그들을 떠나시니라. 아멘. 오늘 말씀의 제목은 왜 표적만 구하는가? Сегодняшняя тема проповеди. Почему люди ищут только знамения? 왜 사람들은 자꾸 표적만 구할까요? Почему же люди постоянно ищут только знамения? 오늘 그 응답을 찾아내는 시간 되시기 바랍니다. Я желаю, чтобы это было время, когда вы могли найти этот ответ. 예수가 그리스도십니다. Иисус есть Христос. Аминь. 저와 여러분은 하나님의 자녀가 Мы 확실합니다. с вами чада Божьи, и это несомненно. 그렇다면 모든 문제 끝났습니다. И поэтому все наши проблемы, они уже закончились. 아멘. 이 언약을 모른 바리새인들이 자꾸 예수님에게 와서 시비를 걸었습니다. Фарисеи, которые не знали этого завета, они постоянно приходили к Иисусу и постоянно его искушали. 그들이 유대인인데 예수님을 십자가에 못 박혔어요. Несмотря на то, они были иудеями, и вот именно они распяли Иисуса Христа на кресте. 하나님의 말씀인데도 그들은 믿지 않고 계속 시비를 걸었습니다. Несмотря на то, что это Слово Божие, но они не верили в него, поэтому постоянно искушали Иисуса, подбирались. 오늘 16장 1절에 보면은 예수님을 시험하여라는 단어가 나옵니다. 16 глава 1 стих написано, что они просили показать им знамение, 그들의 마음이 искушая его. 예수님을 시험하고자 예수님께 와서 물어보거든요. Другими словами, они пришли для того, чтобы искушать Иисуса, и спрашивали для того, чтобы искушать. 오늘 하나님의 계획이 분명히 있음을 언약으로 붙잡고 말씀드리시기 바랍니다. И, несомненно, мы верим в том, что есть Божий план. 우리가 어느 누구를 통해서 여러분이 잘못이 없는데 이런 고통을 당할 때가 있을 것입니다. Бывает, что вы ничего не сделали особенного плохого, но из-за каких-то людей у вас в жизни возникают какие-то страдания. 저거랑 아무 관계없이 다른 사람을 통해서 오는 어려움이 있을 수가 있습니다. Бывает так, что это совсем не имеет ко мне отношения, но эти трудности тоже задевают меня из-за других людей. 그때가 중요합니다. Вот тогда очень важно. 우리가 좋은 일이 생길 때는 괜찮은데 안 좋은 일이 생길 때는 어떻게 해야 됩니까? Обычно, когда возникают хорошие дела из-за каких-то других людей, как бы мы хорошо к этому относимся, но когда что-то плохое возникает, что мы делаем в этой ситуации? 저 같은 경우도 너무나 황당한 일을 많이 당했습니다. Очень часто говорят при себе, что в моей жизни было тоже таких дел, когда меня в чем-то обвиняют, хотя я не был в этом виноват. 그냥 사업한다고 같이 모여서 했는데 너무나 황당한 일을 많이 당했습니다. Мы собирались заниматься бизнесом, мы собрались вместе, но эти люди обманули меня, и очень много было проблем из-за них. 여러분은 그런 경험 없으십니까? У вас нет таких проблем, у вас нет таких ситуаций. 그때가 중요합니다. Вот важно именно этот момент. 너무나 답답하고 너무나 황당할 때가 너무나 많습니다. Очень часто, когда в нашей жизни мы не можем найти ответы, и нам очень досадно, и нам обидно, и в душе у нас пустота. 이때 여러분들이 어떻게 생각을 하십니까? Вот важно, что тогда, что, о чем вы думаете в этот момент. 도대체 내가 뭘 해야 할 때가 있을 것입니다. То есть, что я должен делать именно в это время. 오늘 보니까 예수님도 굉장한 억울한 공격을 많이 받았습니다. И сегодня, если мы с вами посмотрим, то мы можем увидеть, что постоянно Иисуса гнали и искушали. 예수님께서 어려움 당한 것은 이루 말할 수 없을 정도로 많은 고통을 받은 것이 성경에 보면 나옵니다. В Библии очень много написано, когда его искушают, когда над ним издеваются. 오늘 보니까 예수를 죽이기 위해서 바리새인과 사두개인들의 힘을 합쳤다고 됐어요. Здесь даже написано, что для того, чтобы искушать его, фарисеи и саддукеи, они вместе объединились. 16장 1절에 보면 바리새인과 사두개인들이라고 했습니다. Написано, приступили фарисеи и саддукеи, то есть они объединились. 원래 바리새인과 사두개인들은 원수지간입니다. Если на самом деле в то время фарисеи и саддукеи, они были врагами. 근데 이
예수를 공격하기 위해서 힘을 Но 합쳤다. для того, чтобы сейчас слушать Иисуса, они объединились. 굉장히 점잖척하면서 선생님 우리에게 하늘의 표적을 보여달라고 그렇게 이야기해요. И теперь они говорят его для того, чтобы вроде бы возвеличивать. Говорят, учитель, покажи нам знамение с небес. 물론 시비를 걸기 위함이라고 얘기합니다. Конечно, они это делают для того, чтобы искушать. 그 말은 지금까지 한 것은 땅의 표적이니까 하늘의 표적을 보여달라고 한 것입니다. Другими словами, они говорят, все, что ты делал сейчас на земле, это было чудеса на земле. 말하- Теперь нам покажи чудеса на небесах. 말하자면은 모세가 행했던 그런 능력을 한번 행해달라는 뜻입니다. Другими словами, они говорят, покажи нам то, что делал Моисей. 이 사람들이 가장 존경하는 사람은 모세, 엘리야 이런 사람들입니다. Потому что на то время люди, которые были все уважаемые в этой нации, в иудеев Моисеем, это были Моисей. 엘리야가 불을 내려가지고 이겼듯이 당신도 그렇게 한번 해봐. Потому что когда Илья его пророк, тогда Бог показывал чудеса, и он с небес давал огонь. 물론 예수님을 비난하기 위해서 지금 요구하고 있습니다. Конечно, они это делают сейчас для того, чтобы искусить Иисуса. 예수님께서 귀신 들린 자를 많이 고쳤는데 그때 그들이 바알세불에 귀신이 들렸다고 할 정도로 예수님은 어렵게 했습니다. И когда Иисус исцелял многих людей, тогда они сказали, что ты князь Вельзевула, то есть ты сам являешься самым главным сатаной. 이들이 무엇을 몰랐습니까? Что они не знали? 예수가 그리스도라는 사실을 몰랐습니다. Они не знали истину в том, что Иисус является Христом. 그런데 예수님께서 그들에게 이런 말을 합니다. Но Иисус говорит им такие слова. 악하고 음란한 세대가 표적을 구한다고 했습니다. Он говорит, что вы род лицемеры, что вы злые люди. 나는 너희들에게 보여줄 표적이 요나의 표적밖에 없다고. И он говорит, единственное, что я могу показать, это знамение только Иона. 고기 뱃속에 들어갔다가 3일 만에 살아난 요나를 말하는 것입니다. Пророк Иона, которого вы знаете, да, который попал в чрево кита, и через 3 дня кит его снова выплюнул, и он дальше жил. 그러면서 16절 3절에 보면은 아침에 하늘이 붓고 흐리면 오늘은 날씨에 굽겠다 하고 너희가 천결에 분별할 줄 알면서 시대의 표적은 분별할 수 없느냐고 얘기합니다. И говорит на 3 стих, поутру сегодня не нате, потому что небо багрово. Лицемеры, различать лицо неба вы умеете, а знамений времени не можете. 왜 많은 사람이 눈에 보이는 표적만을 요구할까요? Почему же люди желают именно знамения, то есть то, что они видят физическими глазами? 오늘 말씀을 들으면서 그 해답을 찾아내는 시간 되시길 예수님으로 축원합니다. И сегодня я желаю, чтобы это было время, когда вы могли найти ответ. 왜 그럴까요? Почему? 도무지 왜 눈에 보이는 것만 자꾸 찾고 다닐까요? Почему же постоянно люди ищут только то, что видят физическими глазами? 첫 번째입니다. Первое, 언약의 믿음이 없기 때문에 그렇습니다. потому что у них нет веры в завет. 하나님께서는 모든 것을 완벽하게 준비하시고 인간을 창조하여 다스리게 하고 지키게 하셨습니다. Бог на самом деле все приготовил, все управляет и приготовил на все, но нет веры. 아주 완벽하게 준비했습니다. То есть Бог совершенно все приготовил. 이것이 인간의 참 행복의 모습입니다. И это есть образ на самом деле нашего истинного счастья. 그런데 왜 인간에게 행복이 Но 없을까요? тогда почему же у человека нет этого счастья? 요즘 과학으로 문화적으로 많은 발전을 했는데 왜 행복이 없을까요? Несмотря на то, что наш мир он развивается очень сильно, и экономика, и технологии, и все развивается сильно, но почему же люди тогда несчастливы? 여러분이 그 이유를 정확히 모르면 결국 바른 길을 찾지 못하고 헤매게 됩니다. Если люди не будут знать, почему они несчастливы, они не смогут найти правильного пути. 여러분 문제를 정확히 봐야지 정답을 정확히 찾아내요. Только когда вы точно будете знать, в чем состоит проблема, то тогда вы получите правильный ответ. 문제를 정확히 못 보면은 다른 답을 찾아내게 돼요. Если на самом деле вы не знаете, в чем состоит проблема, тогда вы не найдете правильного ответа. 이것이 바로 사단의 전략입니다. И это есть стратегия сатаны. 그래서 저는 오늘도 그 이유부터 말씀드리고자 합니다. И поэтому сегодня я буду сказать об этом. 여러분이 그 이유를 들으면서 또라고 생각하신다면 사단은 그 말씀을 듣지 못하게 여러분의 눈과 귀와 마음의 문을 닫히게 할 것입니다. Но если вы сегодня думаете опять, что мы говорим то же самое, тогда вы будете опять обмануты сатаной, вы будете думать, что опять то же самое, и тогда она закроет вам духовные уши и глаза. 또가 아니라 역시 이 말씀 뺏기 들을 게 없다라고 생각하시고 Но нужно думать так, что нет другого слова нам необходимо для нашей жизни, кроме этого слова. 역시 이 말씀만이 내 마음에 언약으로 붙잡는 시간이라고 깨닫는 시간 되십니다. И это чтобы это было время, когда вы могли понять, что именно это слово завета необходимо вам сейчас в вашей жизни. 지금의 문제가 아닙니다, 여러분. Проблема, которую вы сейчас имеете, это совсем не проблема. 여러분이 태어나기도 전에 생긴 인간의 가장 큰 문제를 알지 못하면
지금의 문제를 해결할 수 없습니다. Потому что наша проблема появится до нашего с вами появления. Мы должны это знать. Если мы не будем это знать, то мы не сможем с вами решить наши проблемы. 지금의 문제를 풀고자 한다면 여러분 인간의 근본 문제를 아셔야 합니다. То есть для того, чтобы решать сегодняшние проблемы, которые возникают в вашей жизни, сначала нужно решить основную 그게 проблему. 성경에는 분명히 이야기하고 있습니다. В Библии потому что написано. 창세기 3장 1절에서 6절입니다. 단순히 하나님을 떠났다고 이해하면 어려움이 나가는 거예요. Бытие 3:1-6. Если вы просто будете думать, что человек отошел от Бога, тогда в вашей жизни будут трудности. 단순히 하나님을 떠난 것이 문제가 아니라 Проблема не в том, что просто из-за того, что человек отошел от Бога. 하나님을 떠남으로 말미암아 하나님이 주신 참 행복을 잊어버린 것입니다. А что из-за того, что человек отошел от Бога, он потерял настоящее истинное счастье. 그래서 참 행복을 찾지 못하고 И 있습니다. поэтому он не может найти истинное 참 счастье. 안식을 잊어버린 것입니다. Потому что у него нет истинного мира и покоя. 그리고 참 권세를 잊어버린 И 것입니다. также он потерял истинную власть, которую имел. 이로 말미암아 저주, 재앙 아래 놓여버린 것입니다. И потом написано, из-за этого всего он попал в бедствие, он попал в проклятие, попал в бедствие. 뿐만 아니라 Не только это. 사단의 권세 아래서 종노하며 모든 것을 욕심부리고 살아갔다. Написано, что сейчас он находится под властью сатаны, и поэтому он проявляет только жадность ко всему. 모든 일에 거짓이 먼저 나가요. И поэтому во всех делах у него поменяется ложь. 그 거짓을 일삼아 살인을 하고. И из-за этих дел, просто заработать деньги, он даже может убить. 그래서 살인자의 자녀라는 이야기가. И поэтому в Библии написано, что ваш отец убийца, и вы его дети. 오직하면 성경에 이런 말씀이 있겠습니까? Представляете, насколько это серьезно, что в Библии написано? 인간들이 마음으로 생각하는 것들, 계획하는 것들이 항상 악하다고 말씀합니다. В Библии написано, что все, о чем вы думаете, люди, все, что вы делаете, все ваши мысли есть порождение зла. 어떻게 인간이 생각하고 계획한 것이 항상 악할 수만 있겠습니까? Все, что вы думаете, все, что вы планируете, это есть и зло, это есть убийство, это есть несчастье. 그 근본 원인이 하나님을 떠나 참 행복을 못 찾아. Это происходит потому, что человек отошел от Бога, и теперь у него нет счастья, и он не знает, в чем проблема. 참 안식을 잊어버렸기 때문에. Это то, что он потерял настоящее 참 истинное 권세를 счастье. 잊어버렸기 Он 때문에. потерял истинную власть. 그들이 생각하고 계획하는 모든 것이 항상 악하다고 И 이야기합니다. поэтому все, о чем они думают, есть зло. 이것을 우리 힘과 노력으로 해결할 수 없기에 구약에서 말씀하고 있습니다. И в Библии написано, что человек не может своими силами решить эти проблемы. 많은 선지자들과 제사장 왕들을 통해서 메시아를 보내시겠다고 약속의 말씀을 하신 것입니다. И через многих первосвященников, пророков Господь говорил, что я пошлю вам Мессию. 구약 성경 핵심입니다. Это есть основное главное слово Ветхого 많은 Завета. 선지자들과 제사장들과 왕들을 세워서 뭐라고 말씀하시냐? 메시아를 보내겠다. Что написано сейчас в этих книгах пророков Ветхого Завета, что я пошлю вам Мессию. 이것이 바로 언약입니다. Это и есть завет. 이것이 하나님의 사랑의 약속입니다. То есть это и есть завет Бога любви. 이 언약을 여러분이 믿지 않고 있기 때문에 자꾸 눈에 보이는 것을 요구하는 것입니다. Из-за того, что люди не верят в завет, поэтому они и имеют жажду к тому, что они видят. 이 언약을 없애버리기 위해 유대인이나 사두인, 바리새인들이 지금 예수님 앞에 나와서 표적을 보여달라고 합니다. Из-за того, что иудеи и фарисеи они покинули этот завет, они не ухватились за него, поэтому они искушаются. 그 메시아로 보내겠다고 약속하신 그리스도로 오셨다는 것이 신약의 말씀입니다. И в Новом Завете написано, что тот Мессия, который должен был прийти в Ветхом Завете, он пришел в Новом Завете, и его зовут Христос. 하나님의 언약을 그리스도가 이루셨고 이 땅에 오셨다. Написано, что Господь свершил завет Христа, и Он пришел на эту землю. 아멘. 그 그리스도가 바로 구약에서 언약으로 말씀하신 창세기 3장 15절에 여인의 후손으로 오겠다. И в Бытие 3:15 написано, что этот Христос пришел как семя женщины. 아멘. 여인의 후손으로 이 땅에 와서 그 메시아 역할을 다 하시겠다. Он пришел как семя женщины и свершил роль Мессии на этой земле. 출애굽기 3장 18절에 어린 양의 피로 오겠다. Исход 3:18 написано, Он пришел как кровь агнца. 이사야 7장 14절에 처녀가 잉태하여 아들 낳으니 그 이름을 임마누엘로 오시겠다. Исайя 4:14 написано, что Он пришел как Иммануил, дева зачат и родит сына, нарекут ему имя Иммануил. 그 이름을 마태복음 1장 21절에 예수라는 이름으로 오셨다고 했습니다. И Матвея 1:21 его имя Иисус. 아멘. 예수의 뜻이 뭡니까? Что означает смысл Иисуса? 그가 자기 백성을 그들의 죄에서 구원할 자신,
Написано, имя Иисус означает, что Он спасет народ свой от грехов. 예수님이 우리 자기의 백성, 우리의 죄에서 구원하시게 이 땅에 오셨다. Написано, что Он спасет народ свой от грехов их. 그 비밀을 베드로가 마태복음 16장 16절에 지상에서 아주 바른 고백을 했지 않습니까? И Матвея 16:16, поэтому Петр на этой земле сказал самое правильное исповедание. 뭐라고 Что он 고백합니까? сказал, Матвея 16? 주는 그리스도시요 살아계신 하나님의 아들이십니다. Ты Христос, Сын Бога Живого. 아멘. 이 언약을 믿는 믿음이 없기 때문에 자꾸 표적을 구하는 것입니다. Из-за того, что у людей нет веры, поэтому они ищут знамения. 자꾸 내 눈에 보여주시옵소서. Поэтому, Господь, покажи мне, что Ты видишь. 여러분, 바리새인 유대인은 구약의 말씀을 잘 붙잡고 있습니다. И фарисеи, иудеи, они очень хорошо держались за завет слова. 근데 그 메시아로 보내겠다는 그분이 자기들 눈앞에 와 있는데도 심지어 표적을 보여달라고 했어요. Несмотря на то, что Он был перед ними, но они ему говорят, об этом покажи нам знамения, чудеса. 우리가 잘못하면 신앙이 이렇게 빠져. Если мы с вами будем неправильно совершить жизнь, мы можем впасть в такую мистику. 베드로가 바른 고백을 하고도 바로 믿음이 없어지는 모습이 마태복음 17장 1절에서 8절에 보면 나옵니다. И Матвей, несмотря на Матвея 16:16, Петр исповедовал веру, Матвея 17:1-8, оказывается, что у него нет крепкого основания веры. 주는 그리스도시요 살아계신 하나님의 아들이시라고 고백한 베드로가 Петр, который тут в 16 главе говорит, что ты Христос, Сын Бога Живого. 드나산에 가서 보니까 모세도 보이고 엘리야도 보이니까 뭐라고 이야기합니까? Когда теперь Иисус забрал их на горы, когда теперь явились и Моисей, и Илия, что говорит тебе Петр? 주님을 위하여 모세를 위하여 엘리야를 위하여 초마스에서 짓겠습니다. Он говорит, давайте я поставлю здесь стрекущий, мы будем здесь жить ради Иисуса, ради Моисея, ради Илии. 언약을 놓치고 또 모세를 위하여 엘리야를 위하여 주님을 위하여. То есть опять он упустил завет, поэтому говорит и Моисея, и ради Илии, и ради Моисея, и ради Господа. 여러분이 언약의 믿음이 힘해지면 우리의 믿음도 자꾸 이런 방향으로 나옵니다. И то же самое, когда наша с вами вера, она ослабевает, вера в Христа, тогда мы начинаем блуждать, искать чего-то другого. 주님을 위하여, ради Господа, 자녀를 위하여, ради детей, 가정을 위하여, ради семьи моей. 등등 여러 가지를 위하여 믿음이 희석될 수가 И 있습니다. тогда наша вера получается, что ради чего-то, но только не ради Господа. 그러다 보면 자꾸 표적을 구하게 됩니다. И постоянно тогда мы начинаем искать этих чудес и знамений. 우리 자녀를 위해서 복 주시옵소서. Господь дай благослови наших детей, 우리 사업장을 위해서 복 благослови 주시옵소서. мой бизнес. 이것이 중요한 게 아니고 오직 예수 외에는 아무도 보이지 아니하더라. И это важно, но Господь сказал в последнем стихе, в 8 стихе, но никого не осталось, кроме Иисуса. 아멘. 그렇다면 우리 자녀에게 오직 예수가 보여지게 하옵소서. И поэтому нужно молиться, чтобы наши дети видели только Иисуса 우리 Христа. 사업장에 오직 예수가 보여지게 하옵소서. И чтобы на нашем бизнесе тоже был не только Иисус. 아멘. Аминь. 정말 오직 예수 외에는 여러분 다른 거 버리시기 바랍니다. И все, что является не Иисусом, это нужно оставить. 주님을 위하여 모세를 위하여 엘리야를 위하여가 아니라 Потому что мы живем не ради Илии, не ради Моисея, 오직 예수 외에는 아무도 보이지 но только ради Иисуса. И поэтому никого не осталось, кроме Иисуса. 아멘. 오늘 여러분 예배 드리면서 오직 예수만 바라보시기 바랍니다. И когда вы сегодня несете богослужение, желаю, чтобы вы взирали только на Иисуса. 아멘. 오늘 말씀 드리면서 오직 예수의 언약만 붙잡으시기 바랍니다. И слушая Слово Божье, вы тоже держитесь только за Иисуса. 이런 믿음만이 여러분과 여러분의 자녀를 살릴 수 있습니다. И только тогда с этой верой вы сможете оживотворить своих детей. 이런 믿음을 가진 자를 보고 히브리서 11장 38절에는 세상에 감당치 못하는 자라고 말씀하십니다. Евреям 11:38 написано, что и тех людей, которые имели такую веру, мир не мог одолеть. 아멘. 즉 그리스도만 의지하는 자는 한계가 없습니다. Люди, которые надеются только на Христа, не имеют ограничений. 그리스도만 의지하시고. Поэтому надейтесь только на Христа. 오직 그리스도. Только Христос. 아멘. Аминь. 이런 사람은 고린도후서 5장 10절에 사방에 우경을 싸움을 당하여도 괜찮습니다. И написано 2 Коринфянам 5 глава 70. Даже если вы со всех сторон будете в гонении, ничего страшного. 답답한 일을 당해도 Даже 괜찮습니다. если у вас будут досадные проблемные дела, в которых вы совсем не виноваты. 박해를 받아도 뽀꾸림을 당하여도 망하지 아니합니다. Даже если вы будете подданы, даже если вас повесят в ромашке, тоже ничего страшного. 왜 그렇습니까? Почему? 예수님께서 이미 2000년 전에 다 끝냈습니다. Потому что 2013 лет тому назад Иисус все решил. 아멘. 즉 다 이루었습니다. Написано, что все уже решил. 아멘. 세상을 이기셨습니다.
И Он победил этот мир. 아멘. Аминь. 그렇기에 우리는 이 언약의 믿음만 있으면 망하지 않습니다. И поэтому, если мы с вами будем иметь эту веру, мы никогда не потерпим поражение. 반드시 승리하게 돼 있어요. И мы, несомненно, будем иметь победу. 아멘. 더욱 중요한 것은 고린도후서 6장 10절에 보니까요. 저와 여러분은 모든 것을 가진 자라고 되어 있어요. 2 Коринфянам 6 здесь написано, что мы те, которые уже имеем все. 아멘. 모든 것을 가진 자다. Написано, что мы имеем все. 아멘. 염려하지 마시기 바랍니다. И поэтому не нужно ни о чем переживать. 여러분은 모든 것을 가진 자. Потому что вы уже имеете все. 아멘. 여러분 두려워하지 마시기 바랍니다. Поэтому не переживайте. 여러분은 모든 것을 가진 자입니다. Потому что вы те, которые имеете все. 아멘. 아멘. 모든 것을 가진 자가 왜 다른 것에 눈을 돌리십니까? Если вы уже все имеете, тогда не нужно на что-то другое обращать внимание. 염려하지 마고 두려워하지 마시고 Поэтому ничего не бойтесь и не страшитесь. 나는 모든 것을 가진 자다. Исповедуйте, что я все имею, я всем обладаю. 아멘. Вам не верится? 아멘. Вам 나는 не 모든 верится? 것을 가진 자로다. Исповедуйте, что я все имею и всем обладаю. 아멘. 정말 어떤 핍박과 어떤 두려움과 어떤 어려움을 얻어 나는 모든 것을 가진 자. Даже если у вас есть гонения, даже если какие-то проблемы, и даже если у вас страхи, говорите, что я всем обладаю. 아멘. 오늘 이 언약의 믿음이 진정으로 회복하시기를 예수님으로 Имя Иисуса благословляю, чтобы вы могли восстановить именно эту веру. 아멘. 아멘. 우리 서로 인사합시다. Давайте друг другу скажем. 당신은 모든 것을 가진 자입니다. Скажите друг другу, что ты уже все имеешь. Вы уже все имеете. Друг другу сказать надо, не мне. 네. 정말 그 고백할 때요. 하나님이 들으십니다. Когда вы это говорите, когда Бог это слышит. 그 고백을 할 때요. 사단이 듣거든요. Сатана тоже это слышит. 그렇다면 И тогда 여러분은 승리의 길마다 И тогда вы будете станете на путь победы. 아멘. 이 언약의 믿음 놓치지 마시고. Не упускайте завет веры. 우리가 자꾸 요즘 말씀이 믿음 하고 나옵니다. И постоянно у нас в последнее время слово говорится о вере. 믿음을 어떻게 두고 계십니까? Каким же образом нам нужно взращивать свою 오늘 веру? 이렇게 바리새인과 사두개인처럼 눈에 보이는 표적을 봐야지만 믿습니까? Или вы тоже так же, как фарисеи и саддукеи, которые только нужно что-то увидеть, какие-то чудеса и знамения, но тогда они будут верить в Иисуса. 아닙니다. 하나님께서 이미 우리에게 언약을 주셨습니다. Но это не так, потому что у нас уже есть завет, который Бог дал. 그 언약을 믿기만 하시면 되는 것입니다. Нам достаточно только верить в этот завет. 문제의 이유를 바로 아시고 Знать, в чем причина 그 наших 문제의 проблем. 답이 무엇인지 바로 아시고 И знать правильно, что является ответом на все наши 여러분이 проблемы. 하나님의 말씀만 붙잡고 믿으면 승리하게 돼요. Если только вы хватитесь за слово и будете верить, то будете иметь победу свыше силы. 아멘. 여러분은 모든 것을 가진 자. Потому что вы уже все имеете. 아멘. 두 번째입니다. Второе. 눈에 보이는 것을 응답으로 보기 때문에 그렇습니다. Потому что они держатся за завет, который видят глазами. То есть то, что они видят физическими глазами, для них это ответ. 이 언약의 말씀을 주시고 성취하신 예수님께서 우리에게 말씀하셨습니다. И после этого Господь, после причащения Господь дает слово. 내 이름으로 기도하라. Молитесь моим именем. 즉, 다 끝내신 예수님께서 하신 말씀입니다. Это слово, которое дал Иисус после всех событий. 여러분 잘 생각해 보세요. Подумайте хорошо. 모든 것을 다 끝내시고 여러분한테 이야기하십니다. После всех происшествий Господь говорит: 내 이름으로 기도하라. молитесь моим именем. 세상을 이기신 예수님께서 여러분에게 이야기하십니다. Иисус, который победил этот мир, сейчас Он говорит вам: 내 이름으로 기도하라. молитесь моим именем. 여러분이 제일 좋아하는 말 다 이루셨다는 그 말씀하신 예수님께서 말씀하십니다. Иисус, который совершил ваше любимое слово, которое всегда говорит, что все свершилось, Он говорит вам: 내 이름으로 기도하라. молитесь моим именем. 그리하면 너희 기쁨이 충만하리라. И тогда ваша радость будет совершенной. 아멘. 그런데 왜 우리가 기도하지 않을까요? Но почему же люди не молятся? 왜 우리가 도무지 기도하지 않을까요? Почему же люди все-таки не молятся? 그 이름이 하나님의 이름이시여 그 이름이 모든 것을 끝내신 이름이시여. Он сказал: молитесь моим именем, это имя Бога, который все совершил. Почему же люди тогда не молятся? 왜 여러분 기도하지 않으세요? Почему вы не молитесь? 그거 역시 믿음이 없기 때문에 그래요. Потому что вы не верите в это. 그래서 자꾸 눈에 보이는 것만이 응답이라고 보는 것입니다. И поэтому люди говорят, что ответ это то, что сейчас я вижу. 그래서 자꾸 구하는 것이 눈에 보이는 표적을 요구하는 И 것입니다. поэтому они ищут только знамения, чтобы что-то показало им Господь чудеса.
눈에 보이는 표적이 없으면 이게 응답이 아니잖아 Если 할 они не 정도지 видят 않습니까? чудеса, тогда они говорят, что это не ответ от Бога. 여러분 눈에 보이는 표적을 구하는 기도가 아니라 언약의 말씀이 성취되는 기도를 하시기 바랍니다. И поэтому я желаю, чтобы вы молились не для того, чтобы Бог показал на знамение, чтобы вы могли молиться, держать за Его Слово. 아멘. 그게 기도 중에 기도입니다. Это есть молитва и 내 молитва. 자녀에게 또 새로운 자녀를 주시옵소서. И, допустим, когда мы молимся, Господь, дай еще детей моим детям. 여러분, 언약이 없는 자녀가 임신하면 무슨 소용이 있겠어요? Если, допустим, у вашего ребенка нет завета, тогда этот ребенок, он будет родить еще одного ребенка. 그 자녀가 먼저 언약이 성취돼요. Поэтому самое главное, чтобы у ребенка был завет. 여러분 그 사업장에 언약이 없는데 그 사업장이 축복해달라고 기도하시면 어떡해요? Если в бизнесе вашем нет завета, вы просите Бога, чтобы благословил ваш бизнес, разве Он благословит ваш 그 бизнес? 사업장에 먼저 하나님의 언약이 말씀이 성취돼요. Нужно молиться, чтобы сначала Божий завет свершился в этом бизнесе. 그래서 기도 중에 최고 기도가 뭐냐? И поэтому молитва из молитвы. 마태복음 6장 33절입니다. Матвея 6:33. 그 언약의 말씀이 되어지는 기도하시기 바랍니다. То есть молитесь такой молитвой, которая совершает Божий завет. 그의 의가 먼저 임하게 하옵소서. Ищите же прежде Царствия Божьего и правды Его. 그의 나라가 먼저 임하는 시간 되게 하옵소서. Молитесь, чтобы снизошло Царство Небесное. 아멘. Аминь. 그 기도가 먼저 되시옵니다. Сначала нужно молиться этой 내 молитвой. 자녀에게 하나님의 말씀이 성취되게 하옵소서. Чтобы сначала Слово Божье снизошло на моих детей. 아멘. 내 자녀가 성공하고 내 자녀가 잘 되는 것이 문제가 아니라 Суть совсем не в том, и главное не в том, чтобы ваши дети имели успех и были 내 богаты. 자녀에게 하나님의 의가 임하고 하나님의 나라가 А 임하게 важно, чтобы 하옵소서. Царство Небесное снизошло в жизни ваших детей. Аминь. 이건 안 되어지면서요. 자꾸 눈에 보이는 표적을 구하는 기도라고 했어요. Если же этого не получается у вас, и вы просите какое-то благословение, тогда вы то же самое, к Садуке Варье, вы просите знамений и чудес. 주세요, 주세요. Господь дай, Господь дай, Господь дай. 받아서 여러분 뭐 하시죠? А когда вы это получите, что вы с этим будете 그 делать? 자녀가 언약이 없는데 Если у ваших детей нет завета, 그 자녀에게 하나님의 말씀이 성취가 되지 않습니다. если Слово Божие не совершается в жизни ваших детей, 여러분 굉장히 중요한 기도 제목입니다. поэтому очень важно, какая у вас тема молитвы. 내 자녀에게 그의 의와 그의 나라가 임하게 하옵소서. Почему вы молитесь, чтобы Царство Небесное и правда у вас не зашло в жизнь наших детей? 아멘. 한시 예배 때 제가 하나님의 나라에 대해서 말씀을 И в 합니다. частности, я скажу вам слово. 성경에 많은 증거들이 있습니다. В Библии очень много свидетельств. 하나님의 나라가 임할 때 모든 흑암은 무너지고 Когда 승리했어요. исходило Царство Небесное, когда все силы тьмы были разрушены и проблемы решены. 그래서 여러분들의 기도를 말씀이 성취되어지는 부분으로 И 기도하시죠. поэтому вам нужно молиться такой молитвой, которая бы совершала, через которую бы совершало Слово Божие. 아멘. 하나님의 의와 하나님의 나라가 임하게 하옵소서. Чтобы Царство Небесное и правда Его снизошла в нашу жизнь. 그리고 더 중요한 기도 제목이 있습니다. Еще есть еще более важная тема молитвы. 골로새 4장 3절입니다. Колоссянам 4 глава, 전도의 3 문을 стих. 열어주사 그리스도의 비밀을 말하게 하여 주시옵소서. Чтобы открыть двери проповедования, и мы могли проповедовать о Христе. 아멘. 이게 응답 중에 응답입니다. Это есть ответ из ответа. 그래서 바울은 고백하지 않습니다. Потом Павел исповедует. 고로새서 3장 10절에 뭐라고 고백합니까? Колоссянам 3:17. 무엇을 하든지 말이나 일이나 다 주의 이름으로 하고 그를 힘입어 하나님께 감사하게 하옵소서. И все, что вы не делаете словом или делом, делайте как ради Господа с благодарностью. 아멘. 하나님 앞에 감사. То есть будьте благодарны Господу. 여러분 좋은 일이 있으면 하나님 앞에 감사. Когда у вас возникают хорошие дела, мы благодарим Господа. 나쁜 일이 있으면 저 사단이 했다. Возникают плохие дела, мы говорим, это сатана. 그러니까 하나님께 감사. Мы должны за все благодарить Бога. 전번주에 말씀드린 것처럼 모든 것이 하나님의 영광에 있습니다. За все слава Богу, как было в прошлом. 아멘. 여러분 진정으로 기도를 계속하고 기도에 감사로 깨어 있으기를 예수님으로 축원드립니다. И поэтому искренне я благословляю, что мы всегда могли благодарность молиться Богу. 여러분 감사가 없으면요, 여러분 가지고 있는 그것마저 뺏긴다니까. Если у вас не будет благодарности, тогда Бог у вас отнимет то, что вы имеете. 많지 않습니까 그런 사람들? Очень же много таких людей, очень 감사하지 않고 불평불만하고 люди, которые постоянно проявляют недовольство, раздражение, злые. 결국 그 가지고 있는 것까지 И в конце концов, то, что не имеет, Бог отнимает это все. 항상 감사하시기 바랍니다. Поэтому всегда благодарите Бога. 아멘. 바울이 고백했다니까요. Павел исповедовал. 무엇을 하든지 Все, что 말이나 вы 일이나 будете делать, 다 주의
이름으로 힘이여 하나님께 Словом 감사. или делом, все делайте с благодарностью, как ради Господа. 아멘. 여러분이 이 기도의 축복을 조금만 누리시다면 성령 인도받게 되겠습니다. Потому что если вы хотя бы немножко будете наслаждаться молитвой, тогда вы будете иметь руководство Духа Святого. 아멘. 아무리 무식해도요 성령 인도받는 사람은 다릅니다. Какой бы вы ни были необразованный человек, если вы будете исполнен Духом Святым, станете совсем другим человеком. 근데 아무리 유식해도 성령 인도 못 받으면 또 다릅니다. Но если наоборот вы очень умный человек, и вы не имеете руководства Духа Святого, у вас начнется. 잘 생각해 보세요. Хорошо подумайте. 무식한 데다가 성령을 인도를 못 받으면 정말 골치 아픕니다. Поэтому если вы не имеете исполнения Духа, на самом деле будет постоянная проблема у вас. 원래 무식한 게 성령의 인도도 못 받는다면 정말 그거 골치 아프다니까. Если человек еще и не воспитанный, еще и не умный, да еще и не получает руководство Духа Святого, в общем, здесь совсем ужас. 거기에다가 무능력까지 더하면은 정말 골때립니다. Если у него абсолютно нет никакой силы, нет никакого разумения, то это очень тяжело. 무식하지, 무능력하지, 인도 안 받지. У него нет силы, он не образован, не получает руководства Духа Святого. 그걸 보고 안 되는 삼일체라고 하는 것입니다. Говорится о том, что это человек, у которого ничего не получится в жизни. 무식하지, 무능력하지, 인도 못 받지. Не получает руководства, он не воспитанный и он не образованный. 주변에 많잖아요. Очень много таких людей. 안 되고 무식하더라도 성령의 인도 받는 삶이 되시고. Но даже если вы не образованы, тогда хотя бы получите руководство Духа Святого. 기도하면 성령께서 인도하시는 Потому что если вы будете молиться, Дух Святой будет действовать в вашей жизни. 여러분 아무 걱정할 거 없습니다. И тогда вам не за что будет переживать. 여러분이 걱정할 건 따로 있습니다. Есть то, за что вы должны переживать. 아무런 어려움이 와도 예수님께서는 걱정할 필요가 없다고 하셨습니다. И даже если приходит трудности, Господь говорит, ни о чем не переживай. 바울도 아무것도 염려하지 말으라고 얘기했습니다. И даже Павел сказал, ни о чем не переживай. 여러분이 문제 온 것처럼 보이지만 걱정할 건 없습니다. Даже если приходят проблемы, все равно не переживайте. 정말 이 기도 속에 들어가 버리면 성취되게 되어 있습니다. Если вы будете находиться в молитве, тогда все совершится. 더 중요한 것은 이 기도가 현장으로 그대로 옮겨갑니다. Еще самое главное, что ваша молитва, она действует на местах действия. 여러분 잘 알다시피 사도행전 16장 6절에 어떤 때는 문이 막히는 것처럼 보입니다. Деяния, вы знаете хорошо, когда как будто бы двери закрываются, Деяния 16 глава, 6-10. 사도행전 16장 6절에서 10절에 보면 지금 전도의 문이 막혔습니다. Деяния 16 глава, 6-10, когда они хотели идти проповедовать, но двери закрылись, они не смогли пойти проповедовать. 이때 바울의 성령의 인도를 받았습니다. И тогда Павел получил исполнение Духом Святым. 어떻게요? Каким образом? 기도 속에 들어가니까 더 큰 문이 마게도라는 문이 열렸어요. Он вошел в молитву, и Господь ему открыл еще больше двери, как это Македония. 문 닫힌 게 축복입니다. Когда двери закрываются, это благословение. 마게도냐. И поэтому Господь сказал, иди в Македонию. 그래서 문이 막히니까 바울이 밤에 기도하다가 마게도냐로 가야겠다는 응답을 받고 있습니다. И когда двери закрылись, когда Павел стал молиться ночью, почему же закрылись двери, Господь ему сказал, что нужно идти в Македонию, и он это понял. 얼마나 기도 속으로 깊게 들어갔더니 그 기도 속에 마게도냐 사람이 환상이 보여서 손질하는 모습이 나옵니다. Вошел глубоко в молитву, что Господь показал ему македонянина, который сказал, что приди к нам и помоги нам. 여러분 기도만 하시면 성령입니다. Если вы будете только молиться, вы будете иметь руководство. 요셉이 얼마나 기도에 몰입했던지 세계복음할 꿈이 나올 정도로 기도했습니다. Настолько Иосиф молился глубоко, что даже получил ответ всемирной евангелизации. 그러니까 사람들이 뭐라 합니까? Потому что люди сказали. 여호와 신이 이만큼 충만한 사람이 본 적이 없다고 하죠. И поэтому Патифар и фараон сказали, что мы до сегодняшнего не видели человека, на котором бы сношел так Бог Господь. 아멘. 여러분 정말 깊은 기도 속에 한번 몰입해 보시죠. Попробуйте войти в глубокую молитву. 여러분 혹시 여러분 성도 간에 어려운 사람들이 있습니다. Может быть, какие-то есть трудности в жизни прихожан. 여러분이 꼭 찾아가실 거예요. Я знаю, что вы могли ходить к таким прихожанам. 그렇다면 여러분이 저희 하는 일을 도와주시면 Тогда вы будете помогать пресвитеру, служению. 절대 여러분의 자신의 방법 하지 마시고 Не своим способом нужно действовать. 자신의 색깔 주장하지 마시고 Не нужно говорить им о своей вере. 조금은 다른 사람보다 잘하겠다는 생각도 하지 마시고 И не нужно что-то показывать, что вы делаете хорошо. 완전히 성령과 인도만 받으시면 돼요. Но получайте только руководство Духа Святого. 그때 그 사람이 살아납니다. Тогда вы сможете оживотворить человека. 왜요? 그때 성령께서 역사하시게 Потому 돼요. что Дух Святой будет действовать. 아멘. 그때 성령의 역사가 되어져야지만 И 치유가 돼요. только тогда, когда вы действуете Дух Святой, человек получит исцеление. 이 언약을 붙잡고 바울이 내려가니까 만난 첫 인물이 느디안입니다.
И когда Павел получил такой ответ, и он пришел в Македонию, тогда первый человек, когда он встретил, это была Лидия. 성경에는 뭐라고 Что 됐습니까? написано в Библии? 주께서 누디아의 마음을 열사. В Библии написано, что Бог отверз сердце Лидии, чтобы она принимала. 내가 하는 게 아닙니다. То есть это сделал я. 하나님께서 하실 것입니다. Это сделал Господь. 그보다 더 중요한 것은 우리가 기도처가 있는가 하여 가다가 Еще главнее, что было, там было написано, что когда мы шли молиться. 중요한 게 기도의 언약을 붙잡고 갔는데 누디아를 만난 것입니다. Важно было то, что они ухватились за завет и шли, чтобы помолиться, и тогда 그래서 주님이 누디아 마음을 열어주시고 написано, что Господь открыл двери сердца Лидии. 그 누디아가 나를 주 믿는 자라 알거든 내 집에 들어와 유한할 И 줄 тогда Лидия сказала, что если вы считаете меня вершиной, войдите в мой дом и гостите у меня. 이렇게 축복이 전달되는 Но 것입니다. таким образом благословение передается. 그때 하나님의 누디아의 사업에 역사. И тогда Бог благословил бизнес этой Лидии. 아멘. 여러분 특별히 사업하시는 여러분들이 있으니까 정말 전도자를 돕고 성령을 인도를 받는다면 하나님은 여러분의 사업에 축복을 거듭하실 것입니다. Особенно те, которые занимаются бизнесом. Если вы на самом деле помогаете благовестию, тогда Бог будет благословлять ваш бизнес. 여러분이 하나님의 자녀가 분명하고 언약이 있다면 이미 축복을 내려주셨지만은 그 성령을 인도를 받는다면 그 축복의 축복을 내려주십시오. Если вы являетесь чадами Божьими сейчас, то, естественно, вы уже получили это благословение. Но если вы еще и помогаете благовестникам, то вы получите еще больше благословения. Аминь. На благословение. 여러분은 걱정하신 분이 아닙니다. Потому что ваше положение не такое, чтобы вы переживали. 여러분은 하나님의 능력을 받아서 세계에 복음할 신분. Потому что у вас такое духовное положение, что вы имеете силы Бога и можете совершить всемирную евангелизацию. 아멘. 여러분은 구원받았으니까 영리할 사람이 아니고 가문을 살려야 할 사람입니다. И так как вы есть чадом Божьим, вы не тот человек, который должен переживать, вы человек, который должен спасти свой род. 주 예수를 믿어라. 그러면 너와 너 집이 구원을 받으리라. Веруй в Господа Иисуса Христа, спасешься ты и весь твой род. 아멘. 언약 붙잡고 나가시고. Нужно ухватиться за завет. 그러다 보면 또 위기가 올 수도 있습니다. И может быть в вашей жизни какие-то трудности. 사도행전 27장 24절에 25절입니다. Деяния апостолов, 27 глава, 24-25. 위기를 만날 수 있으나 여러분 괜찮습니다. Даже если в вашей жизни есть трудности, тоже ничего страшного. 바울이 풍랑을 만나 깊은 기도 속으로 들어가는 모습이에요. Там написано, что когда Павел плыл в лодке по морю, тогда поднялась огромная буря. 지금 풍랑을 맞아 죽게 되었는데 바울은 그 배 밑으로 들어가서 지금 기도하지 않습니다. И когда люди уже находились при смерти, но Павел вошел в глубину этой лодки и молился внизу. 얼마만큼 기도 속으로 깊이 들어갔는가 하면은 어젯밤에 하나님의 사자가 내게 서서 이야기했다고 합니다. Насколько он глубоко молился, что ангел Господень пришел к нему и стал разговаривать. 뭐라고요? Что он сказал? 바울아 두려워 마라 가이사 앞에 서야 하리라. Не бойся, Павел, ты не умрешь, ибо тебе нужно предстать перед Кесарем. 여러분 위기가 와도 여러분은 걱정할 필요가 없습니다. Значит, что если к вам приходят трудности, вам не нужно бояться. 분명히 여러분은 하나님의 자녀로서 전도자로 부르심을 받았습니다. Потому что вы уже получили призвание быть чадами Божьими и быть благовестниками. 다른 것 붙잡지 마시고 언약 붙잡고 기도 속에만 들어가십시오. Вам нужно лишь только войти в молитву, держать за завет. 또 여러분이 병이 들거나 병든 사람을 만나면 깊은 기도 속에서 치유 역사 일어나게 되어 있습니다. Если вы встретите человека, который болеет, то помогите ему войти в глубокую молитву с Господом. 바울이 그걸 체험했잖아요. И Павел это испытал в своей жизни. 고린도후서 12장 1절에서 10절에 얼마나 깊이 몰입했는지 몸 안에 있는지 몸 밖에 있는지 모른다고 할 정도예요. 2 Коринфянам, 12 глава 1-10 написано, что настолько Павел глубоко молился, что он даже сам пишет, что не знаю, был ли я в теле или был ли я вне тела. 여러분 이런 기도 한번 해보셨습니까? Молились вы когда-нибудь такой молитвой? 내가 얼마나 깊은 기도 속에 들어갔는지 내가 지금 몸 밖에 있는지 몸 안에 있는지 Насколько глубоко уже вы то, что вы не знаете, то ли вы в теле находитесь, то ли вы уже вне тела. 여러분이 이런 시간을 순간순간 체험한다면 하나님의 능력이 Если вы имеете такое время молитвы, то несомненно вы это Божие. 이게 기도입니다. Это есть молитва. 이렇게 현장으로 기도가 옮겨가는 Но 것입니다. таким образом ваша молитва идет на место действия. 이것으로 끝난 게 아니라 하나님이 중요한 걸 보여주셨습니다. Не только это, но Господь показывал очень важно. 응답을 주시는 정도가 아니라 로마서 16장 25절 27절에 보니까 영세전에 감춰 준 것을 주겠다고 해요. И Римлянам 16, 25-27, у нас Римлянам 14, 25-27 написано, что то, что Господь сокрыл от времен, Он сегодня открывает нам. 영세전에 감춰진 것을 너희들도 응답으로 주겠다. Написано, сокрытое от времен сегодня открывается нам с 이 вами. 응답을 받는 사람이 로마서 16장 사람. И это люди, которые были люди Римлянам 16 главы. 이것이 바로 진정한 응답입니다. Вот это есть
настоящий. 눈에 보이는 표적이 아니라 이런 응답을 진정으로 받으시기를 예수님으로 И 축원드리겠습니다. поэтому я желаю, чтобы вы желали не только чудеса какие-то, которые вы видите глазам, а настоящие ответы получали от Бога. 아멘. 세 번째입니다. Третье. 시대와 세대를 보는 눈이 없었습니다. У них не было духовных взглядов, духовных глаз на этот мир и на эпоху. 예수님께서 지금 3절에 시대라는 말을 했습니다. Иисус сейчас он говорит об эпохе в целом. 근데 4절에는 세대라는 말을 했습니다. В 4 стихе он говорит о времени. 세대와 시대는 같은 말이지만 조금 다르게 구별됩니다. Вроде бы слова вроде бы кажутся одинаковыми, но немножко они разные. 예수님께서 이 말을 우리에게 굉장한 뜻을 주십니다. То есть Господь говорит нам очень важные слова. 말하자면 시대 보는 눈이 있어야 된다는 Это 것입니다. значит, что у нас должны быть глаза, которые бы видели бы эпоху. 여기서 우리는 예수님께서 가르친 교훈을 꼭 붙잡으시기를 예수님으로 축원드립니다. И нужно ухватиться за то, что сейчас Господь учит нас. 모든 것에는 시간표가 있습니다. На все есть Божье расписание. 여러분이 어려움이 왔을 때 언제든지 기억하시기 바랍니다. Когда к вам приходит трудности, поэтому обязательно помните. 여러분이 중요한 문제가 오거나 시험이 오든 시간표를 잘 보시기 바랍니다. Когда к вам приходит трудности, поэтому я желаю, чтобы вы хорошо видели его расписание. 지금 예수님께서 너희들은 어떻게 시간표를 볼 줄 모르느냐 이렇게 이야기한 것입니다. И Господь говорит, почему же вы не видите так? Почему же вы не видите расписание Божьего? 여러분 전도서 3장에 보면요. 하나님이 사람에게 모든 시간표를 가지고 계신다고 기록되어 있습니다. Если посмотреть притчу, то там написано, что на все есть Божье расписание. 그렇죠? Также, 전도서 3장 한번 읽어보세요. прочитайте первую главу притчи. 다 때가 있다고 되어 있습니다. Там написано, что всему есть свое время. 우리 인간에게 반드시 시간표가 있다고 기록되어 있습니다. Там написано, что на все есть свое время. 여기에 계신 학생도 있고 어르신들도 계십니다만 늘 기억하시기 바랍니다. Там написано, что все есть свое время, это книга Екклесиаста, 3 глава. 여러분에게는 반드시 시간표가 있습니다. И на каждого из вас есть 특별히 расписание Божье. 경제에 어려움이 왔으니까 반드시 하나님의 시간표가 있습니다. Если к вам пришли какие-то финансовые трудности, есть тоже, несомненно, расписание Божье. 이 시간표를 보는 영안 열시기를 예수님으로 Важно, 축원드립니다. чтобы у нас духовные глаза, которые могли бы видеть это расписание. 어려움 때나 중요한 문제가 왔을 때든지 언제든지 시간표를 잘 봐야 합니다. То есть, другими словами, хорошие ли у вас события или плохие события, всегда вы должны видеть его расписание. 그렇죠? Аминь. 여러분 특별히 학생들 학교에 수업이 있을 때 시간표 있잖아요. Особенно школьники, которые учатся в школе. Вы же не просто ходите в институт или в школу, у вас же есть какое-то расписание, какой-то урок, а сколько это начинается, заканчивается. 지금 영어 시간인데 수학 책 펴놓으면 됩니까? Если сейчас урок английского языка, вы принесли книги по математике, разве это будет правильно? 그 정도로 모든 것에 하나님의 시간표가 있습니다. Вот то же самое означает, что на всю нашу жизнь есть Божье 지금 расписание. 유대인들이 하나님의 말씀이 이루어지는 시간표를 못 보고 있어요. Но иудеи на самом деле сейчас не видят этого Божьего расписания. 구약 시대에 메시아로 했던 그분이 오셨다는 시간표를 도저히 못 본 것입니다. То есть они даже не видят, что он уже пришел, они не видят расписание и не знают, кто он. 그 구약에 예언했던 메시아가 지금 자기 눈앞에 와 있는데도 그 시간표를 И все, когда было закончено ветхозаветное время, он пришел к ним, но они не видят его, они не понимают этого. 여러분 정말 시간표를 볼 수 있는 영안 열시기 예수님으로 Поэтому у Иисуса Христа я желаю, чтобы у вас такой духовный глаз. 우리 인생에도 시간표가 있어요. И у человека тоже есть такое 20대, расписание. 30대, 40대, 60대, 70대 맞는 시간표들이 Это 있어요. расписание у человека, когда ему 20, когда ему 30, когда ему 40, 50 и так далее, 70 и 80. 뭐가 맞다 안 맞다가 아니라 그 시간표를 잘 보시기 바랍니다. Поэтому не нужно значит, что-то получается, не получается, нужно жить относительно своего расписания. 저는 특별히 우리 젊은 사람들이 카드 포크하는 것을 싫어합니다. Особенно я не люблю, когда молодежь, она играет в карты. 왜 젊은 사람들이 카드하고 포크합니까? Почему же молодежь играет в карты? 그 카드나 화투 치는 것은요 60살이 넘어가고 한 70세 돼서 그때나 시작하는 거예요. Когда вам будет лет 70, когда вам уже делать нечего, то тогда старики, они тратят так время, чтобы как-то скоротать свое время, они там раскладывают карты, там, а что-то они играют. 지금 20대 젊은 사람들 해야 할 시간표 보시고 Но вам 20 лет, поэтому это не ваше расписание, чтобы вы играли в карты. 여러분 그 시간표 속에서 전혀 후회 없는 삶을 사시기를 예수님으로 Я знаю, что вы прожили такую жизнь, когда бы вы потом через 10 лет не расстраивались от того, что вы упустили что-то в своей жизни. 저도 어렸을 때는요 날 좀 빨리 먹었으면 좋겠다는 생각을 했어요. Когда я был молодой, я думал, почему же так время идет медленно, быстро, хотя было бы хорошо, если бы оно шло быстрее. 혹시 여기 어르신들 그런 생각 안 해봤어요? Ну, люди, которые уже взрослые, они, наверное, тоже так думали, да? 나도 나이 좀 빨리 먹었으면 좋겠다. Мне хотелось быстро стать взрослым. 왜요? Почему? 내 마음대로 뭘 좀 하고 싶어서. Для того, чтобы я поступал так, как я хочу поступать. 근데요
나이 50 딱 넘어가니까요. 총알같이 시간이 가지. Но тебе у него уже исполнилось 50, и тебе время не просто идет, оно просто летит, оно убегает. 눈 딱 뜨니까 1년 지났어요. Уже открыл глаза, закрыл глаза, уже год прошел. 그렇죠? 지금 2014년도 시작합니다. 엊그제 같은데 지금 4월 Как 중순. ученик года 2013 год начался только позавчера. Но уже прошло 3,5 месяца. 우리 젊은 사람들, 특별히 학생들 이 시간표에 하나님의 인도받는 영안이 열시기를 예수님으로 축원드립니다. Особенно я желаю, чтобы наши дети и ученики, чтобы воспитывались духовные глаза. 지금 유대인들의 결정적인 실수가 뭐냐? В этом какая же была большая ошибка у этих людей? 메시아가 오셨는데 시간표를 못 본 거예요. Пришел Мессия, но они не знали его расписания. 우리 자신이든 교회든 시대에 대한 시간표를 보는 눈이 열리시기를 예수님으로 Когда 축원드립니다. мы видим Иисуса Христа, я знаю, чтобы воспитывались духовные глаза на свою жизнь, на эпоху, на нашу церковь. 시대와 세대라고 이야기했습니다. Поэтому здесь говорится о том, что есть это расписание. 시대는 전체적인 것을 말한 것이고 Расписание на всю эпоху, в которой вы живете. 세대는 개인적인 것을 말하는 И 것이고 расписание лично на вашу жизнь. 같은 말이지만 다른 표현. Вроде бы это один и те же слова, на самом деле немножко разное понимание. 여러분, 우리 인간교회의 시간표가 무엇이죠? Что является расписанием Божьим на церковь Иммануил? 지금 이렇게 중요한 시대에 여러분을 지금 하나님의 사람으로 부르는 그 시간표가 무엇일까요? Что является расписанием Божьим сейчас, когда Господь призвал нас на эти места? 세계 교회가 줄고 있는 가운데 우리를 전도 운동하기 위해서 부르셨다는 것입니다. Господь сейчас призывает нас, потому что церковь все умирает ради всемирной организации. 정말 시대를 보는 영안이 열심히 예수님으로 И 축원드립니다. Иисуса благословляет, чтобы у вас есть духовные глаза. 이 시대에 우리가 붙잡고 나가야 할 게 뭘까요? И что, за что мы должны держаться сейчас в эту эпоху? 많은 교인들이 방황하고 있는 이 시대에 우리가 해야 할 게 И в 무엇이죠? эту эпоху, когда очень многие прихожане церкви, они блуждают, что должны делать мы? 많은 불신자들이 이 다른 해답을 찾지 못하고 헤매고 있는 이 시대에 우리가 해야 할 게 Что 무엇이죠? должны делать мы, когда люди, они блуждают в эту эпоху, и не могут найти ответа? 여러분이 그 시간표만 바로 보고 그 언약 붙잡고 나간다면 반드시 응답의 문이 열리게 되어 있습니다. И тогда, если вы хватитесь правильно за этот завет, тогда обязательно откроются в вашей жизни двери. 그래서 예수님이 이야기합니다. Об этом Иисус говорит. 이 약하고 음란한 세대가 표적을 구하는데 표적은 요나의 표적에는 보입니다. И он говорит, вы лицемеры, и вы развратники, и вы ищете специально каких-то чудес, но Господь не даст нам другого чуда. 여러분 정말 그 표적이 중요한 게 아니라 이 시대에 내가 어떤 시간표를 보고 현장에 나가는 언약을 붙잡으시오. А важно, что сейчас в эту эпоху, знаете ли вы свое личное расписание этой эпохи, выходите ли вы на место действия? 여러분은 하나님으로 자녀로 세우셨고 И Бог поставил вас чадами Божьими. 여러분은 세계사님 전도자로 세우셨고 Он поставил вас благовестниками, 그렇다면 семьями. 내가 지금의 시간표는 무엇이냐? И потому что сейчас является вашим расписанием, что вы должны сейчас? 그 언약 붙잡고 현장에서 내가 무엇을 이야기하는? И держась это, что вы должны говорить на местах действия? 아멘. 그 언약 오늘 꼭 회복하시길 И сегодня вам нужно восстановиться в этом завете. 아멘. 더욱 중요한 것은 이 표적을 구한 유대인들이 예수님이 십자가에 못 박힐 때 다 도망갔다. И иудеи, когда они распинали Иисуса Христа, после этого они все разбежались. 그게 믿음이 아니고 То есть и ученики его тоже убежали, но 눈에 это не 보이는 является 것을 верой. 받고 믿었다는 한계가 있어요. Потому что люди, когда что-то видят физическими глазами, у них есть предел их возможности, предел их веры. 여러분 그 눈에 보이지 않는 걸 응답으로 붙잡는 믿음이 회복되시길 예수님으로 И 축원합니다. Иисус Христа я благословляю, чтобы вы могли ухватиться именно за веру, даже если это не видно. 아멘. 꼭 이 언약 붙잡고 승리하시길 예수님으로 И Иисус 축원드립니다. благословляет, чтобы вы могли иметь 또한 победу. 중요한 말씀이 하나 있습니다. Еще есть очень важное слово. 16장 4절에 보니까요. 4 стих. 너희를 떠나가셨다는 말이 나옵니다. Написано, что знамение и оставил их и отошел. 그들을 떠나가시니라 하고 Иисус 마지막에 оставил их и ушел. 이 말에는 굉장한 중요한 의미가 Это 있습니다. очень важные слова. 사도행전에 보면 빌립과 4시간 만나고 헤어지고 난 뒤에 다시 보지 못했다는 기록이 있습니다. В Деянии апостолов 16 глава там написано, что Филипп, когда встретился с Евнухом, тогда он тоже проповедовал, и они больше никогда не встретились. 여기에 참 의미가 있다고 저는 봅니다. Здесь есть очень глубокий смысл. 무슨 의미냐? Что это смысл? 유대인들이 기회를 놓친 것이죠. То есть иудеи упустили свой шанс. 그래서 예수님이 떠나가셨어요. Поэтому он их покинул. 그냥 말이 아니라 저와 여러분에게도 기회가 있습니다. У нас с вами тоже дается Богом шанс. 지금 바로 은혜 받을 기회요, 축복 받을 기회입니다. То есть это шанс, чтобы получить благословение, получить благодать. 지금 여러분이 새로운 힘을 얻어야 할 기회입니다. Это шанс, чтобы найти новый путь. 진짜 언약을 붙잡는 기회입니다.
Это шанс для того, чтобы иметь руководство. 내가 정말로 주를 위해서 살겠다고 결심하는 기회입니다. Это шанс для того, чтобы принять решение, что я буду жить. 여러분이 이 언약을 붙잡고 나가야 할 찬스입니다. Это шанс для того, чтобы сейчас найти этот путь. 그러면 여러분 정말 기회를 놓치는 시간에 머물게 됩니다. И поэтому вы не должны упускать, иначе вы остановите свое расписание. 정말 모든 문제 해결하신 주 예수 Иисус Христос, который уже решил все ваши проблемы. 그분이 나를 하나님의 자녀로 삼으시고 Он сделал меня чадом Божьим. 그분이 모든 문제를 다 끝내셨다. И решил все мои 이 проблемы. 언약의 믿음을 붙잡는 기회. Это шанс, чтобы ухватиться за эту веру. 눈에 보이는 표적이 응답이 아니라 Не те ответы, которые мы с вами видим, еще чудеса. 시대를 보고 세대를 보는 영안 열리시기를 예수님으로 Он 축원합니다. Иисуса благословляет, чтобы открылись духовные глаза, которые могли увидеть эпоху и свое расписание. 그래서 집안에 내려오는 모든 저주의 세력이 지금 이 순간 꺾이는 시간 되시기를 예수님으로 И чтобы это было время, когда Иисус Христа вы себя разрушали все силы тьмы в вашем роду. 아멘. 정말 하나님 없이 방황했던 모든 삶을 꺾고 하나님과 동행하는 승리의 삶을 사시기를 예수님으로 И 축원합니다. Иисуса благословляет, чтобы это была победа ваша, чтобы вы имели победу в своей жизни. 옛날에는 모르고 우상 숭배를 했습니다만 지금 모든 우상과 미신이 꺾이는 시간 되시기를 예수님으로 축원합니다. Если раньше вы не знали, поэтому занялись это плохое, что теперь вы это знаете, поэтому разрушайте эти силы своими проклятиями. 전에는 눈치 보고 신앙생활했지만 온전히 하나님께 마음을 드리는 신앙생활하시기를 예수님으로 Может 축원합니다. быть, вначале вы на кого-то оглядываетесь, а своих мужей или жены, потому что тебе жизнь. Теперь же у вас шанс для того, чтобы крепко ухватиться за это. 반드시 새 시대가 열릴 것입니다. И, несомненно, будет новая эпоха. 여러분에게 반드시 새 문이 열릴 것입니다. Откроется новая дверь. 이 언약이 여러분에게 진정한 축복이 되시기를 예수님으로 И 축원드립니다. Иисус благословляет для того, чтобы это было время, когда открылись эти двери. 아멘. 기도하겠습니다. Будем молиться. 사랑하신 하나님 은혜 감사합니다. Живой Господь, благодарим Тебя. 모든 문제 끝내시고 지금 성령으로 내주하시고 인도하시는 은혜 감사합니다. Благодарим Господа Бога, который решил наши проблемы, чем мы с Ним пребывает вместе с 이 нами. 언약에 믿음이 없기 때문에 눈에 보는 표적을 구하고 있습니다. И потому что у людей нет веры, поэтому они ищут чудес. 시대와 세대를 보는 영안이 없기 때문에 눈에 보이는 표적을 구하고 있습니다. Из-за того, что у них нет веры, Господь, они не видят сейчас свое расписание эпохи, поэтому им нужны 이 чудеса. 시간 진정한 믿음이 회복되는 시간 되게 하옵소서. Благодарю, чтобы это было время, когда мы могли восстановиться в нашей жизни. 구원의 확신 붙잡고 기도 응답에 확신을 붙잡는 삶이 되게 Чтобы это 하옵소서. было время, когда мы могли ухватиться за уверенность в ответе на молитву. 예수 그리스도 이름으로 기도드렸습니다. Молимся именем Иисуса Христа. 아멘.